Эрден Лама Самена. Самена. Эрден Лама, а Будда сам себя называл Будда или Сиддхартха? Знал ли Будда, что он и есть Будда? Слушай, вопросы, связанные с прошлым, очень сложные и непонятные, так как не являюсь современником, не могу понять, называл ли он себя Буддой. Но он называл пробужденным, да, Буддой. Но Сиддхартха это было имя до принятия монашества. А зачем понадобилось менять имя? То есть почему бы он не мог оставаться Сиддхартхой всю свою жизнь? Ну, сейчас и в традиции сложилось, что человек, когда принимает обеты монаха, он получает уже другое духовное имя. Ну и в любой религиозной традиции смотреть, есть такая традиция, получают новые имена. А человек сам себе выбирает эти новые имена или кто-то назначает ему? Нет, обычно эти имена дает человек, который дарует обеты. А по каким соображениям им выбираются имена? Да не знаю, иногда смотрят, либо если возможно на более подходящее имя, если же много, то выбирает сам. То есть пишут имена, и он подходит и берет. Роман, как вы думаете, согласны ли вы с тем, что религиозными людьми легче управлять? Если человек является просто религиозным, в сути, скажем, слепо верит, то, возможно, им будет легче управлять какими-то теми, используя те объекты, которых почитает. Но если его вот эта религиозность, духовность основана не просто на слепой вере, а основана на логике, на доводах, на уме, на размышлениях о сущности природы, о природе пути, о природе религии, о ее сути. В этом случае сделать из него религиозного фанатика, думаю, намного сложнее и тем более управлять. В тибетском традиционном обществе у одной женщины может быть несколько мужчин, а с буддизмом здесь нет никакого противоречия? Да нет. Если они уже живут уже с семьей, то в этом случае, думаю, нет противоречия в этом плане. Сильно я не интересовался этим аспектом вопросом. Думаю, если они вот уже отдельно взятая семья и живут с семьей, то в этом случае противоречием будет, если вот такие неприятия, если они будут нарушать вот это, скажем, свою шведскую семью, да, скажем. Да. Ну тогда, получается, шведские семьи, в них тоже ничего такого прямо супер плохого нет? Нет, понимаете, это когда вот это обычаи, они возникали в силу каких-то условий. Для того времени общества, горный народ, мало женщин, больше мужчин преобладания. Поэтому вышло вот такой небольшой странный обычай, который, на взгляд нас, кажется очень странным. Но вот шведская семья, это, по-моему, это просто извращение, не более. Что ж, вполне понятно. Эрден Лама, почему среди интересующихся буддизмом много молодых европейцев и американцев, которые не прочь побаловаться легкой наркотой и проповедуют хиппистские идеалы, в то время как у христианства и ислама таких поклонников почти нет? Ну, всегда будет на волне популяризации того или иного учения. Сейчас очень много на Западе довольно-таки знаменитых людей, ученых, которые интересуются буддизмом. Ну и молодежи это интересно, новое влияние для совершенно вот христианского мира, новая мода. Ну, она, если просто идет как увлечение, мода, оно и пройдет. Потому что суть буддизма — это трансформация, работа над собой. Это очень сложный процесс и очень трудоемкий. И недаром вот их соотечественник Генри Форд сказал, самое трудное — это думать, поэтому так мало людей занимаются этим. А в буддизме как раз и очень много нужно думать, размышлять, анализировать, только после этого применять на практике. Это очень сложно. Понятно. А могут ли быть какие-то негативные последствия, если я не буду оставлять денег в качестве подношения в дацане? Нет, какие могут быть негативные последствия? Никаких негативных последствий. Если же при этом вы думаете, эти деньги я не дам, и проявляете жадность, да, но если просто не оставили, да никакого. Понятно. Как вы относитесь к препаратам, способным расширять сознание, типа ЛСД? Похоже ли это на буддийские какие-то глубокие практики? Не знаю даже, не пробовал ЛСД, поэтому сравнить и не с чем. Но ЛСД, оно вызывает галлюцинации вызывает. Вряд ли в этом может быть. Потому что все-таки практика буддизма связана с медитацией, прочее. Это глубокий концентрированный
когда концентрация идет на одном объекте, зачем это размышление об этом, о природе этого объекта? То есть не просто какие-то галлюцинации возникающие или образы, не с этим, думаю, не имеют общего. Буддийская практика, медитация, она связана с том, что человек концентрирует свой ум на одном объекте, учится направлять свой ум без отвлечения. Как мы на предыдущем говорили об уборке помещения, вот, не отвлекаясь. То есть когда он сумеет сконцентрировать, достичь этой концентрации ума на одном объекте, то сможет направить свой ум на исследование этого объекта, не отвлекаясь. То он постигнет суть этого объекта, его иллюзорность бытия, то есть пустотность, о которой мы говорили, несуществование таким образом, как нам видится, отсутствие самосущности. И это послужит огромной вот этой силой, движущей для практики развития ума, для того, чтобы отсечь вот эти ложные воззрения, непонимания. То есть он перестанет видеть самосущность во внешних объектах, и у него перестанет проявляться либо злоба, гнева, ненависть и прочие аффективности нашего ума, которые приводят к страданию. То есть перестанет просто-напросто созидать причину возникновения негативного. Понятно. Рабдон Лама, а как буддисты относятся к Фрейду, и особенно к его мысли о том, что в основе человеческой психики лежат сексуальные инстинкты? Ну, знаете, я немного Фрейда почитал, это мое личное мнение. Знаете, у него слишком уж все приведено ниже пояса, все одно, любовь сына к матери опять завязана на сексуальном влечении. Я не думаю, что все так, как он описал. Потому что любовь матери и ребенку, она зиждется на бескорыстной любви, вот, желании любви. И ребенок в матери ищет не объект какого-то сексуального влечения, а ищет вот защиту. То, что вот является его защитой. Потому что недаром, когда что-то нам случается, человек неосознанно кричит «мама». То есть то, что защищает, обережет нас. Поэтому вот лично мое мнение, что не имеет особо общего с этими учениями. А можно ли из буддизма потом уйти в другую конфессию? Или сделать это уже невозможно? Да нет, почему? Здесь всегда присутствует свобода выбора личности. Если путем анализа и практики человек пришел к пониманию, что для него это не является методом для развития счастья, что это не его путь и метод, и может уйти в другую религиозную конфессию, совершенно нормально. Здесь нет никаких препятствующих факторов, которые держали бы во всем свобода мысли и свобода самого человека, личности. А как можно отказаться от буддизма? Надо какой-то ритуал сделать или... Нет, ничего нет. Нет никакого ритуала, который из человека делает буддистом. Нет никакого ритуала, который человека уже как останавливает быть буддистом. Это внутренняя убежденность человека. Все. Присутствие на каких-то огромных ритуалах, хоралах не делает человека буддистом. Никакие дарования обетов, если человек внутренне принимает, у него обеты не родятся. То есть внешнего воздействия на человека никакого практически невозможно сделать из него буддиста или сделать из него не буддиста. Нет. Это внутренняя убежденность человека. Ну тогда получается, внешне-то никакой разницы нету между буддистом и не буддистом. Это просто какое-то внутреннее решение, что ли? Да, внешних нет никаких отличий. Ну, тогда достаточно назвать себя буддистом и быть буддистом. То есть хочешь быть буддистом, будь им, так что ли получается? Ну здесь просто я буддист теперь с этого момента, я буддист. Есть какие-то обязательства, которые при этом принимаются. Это что за обязательства? Ну в том, что вот я, начиная с этого момента, в чем суть становления буддистом? То есть я, видя вот эту ущербность мира, видя вот страдания, хочу от них избавиться. Поэтому я ищу прибежище в 3 драгоценностях. В Будде, в учении Санхи, как тех объектах, которые способны дать мне возможность, то есть знания, методы пути, которым можно избавиться от этих страданий. Я принимаю их как защиту. Вот это внутреннее убеждение. Все. Вы сказали, 3 прибежища — это Будда, учение, Санха и Сангха. Это имеется в виду традиционная Сангха России, что ли? Нет, или какая-то другая Сангха? Когда говорим драгоценность Санха, говорится уже о тех личностях, которые достигли святости, путеведения, которые поняли пустотность напрямую. Но ведь они уже, многие из них умерли, и на них положиться уже нельзя. Ну, в нашем тогда восприятии, получается, человек умер, совершенно исчез. Но здесь не так же. Исчез. Тогда суть буддизма прошлое, будущее рождение исчезнет. Все понятно. Что, спасибо, Рабдон Лама. Верте. Верте.